Дорогие друзья, это перезалив ролика. Украинской стороне очень не понравилось, что кто-то посмел разобрать ситуацию по косточкам, выявить всю ложь и цинизм и сказать правду. Украинские медиа 1+1 кинули жалобу на мой ролик. Его пришлось отправить в раздел для спонсоров. Что самое интересное, у канала Ксении Собчак, где 4 миллиона просмотров, претензий не возникло. А украинский канал очень возмутило, что с ролика, где в разы меньше просмотров, я взяла для сравнения части видео, чтобы наглядно показать ложь и лицемерие этих двух махинаторш. При этом ролик полностью соответствовал правилам YouTube о добросовестном использовании. Но правду, как и шило в мешке, не утаить. Весь ролик украинской стороны пропитан политикой и возбуждением ненависти не только к русским, но и к русскоязычным гражданам своей же страны, Украины, судя по комментариям. Одна комментаторша, например, пишет, что она из Львова, и сразу поняла, что Мария не может быть из Львова, так как говорит по-кацапски. Я не знаю, что это значит, знаю, что мои ролики смотрят украинцы, объясните в комментариях. Мне вообще непонятно, о каких русских речь, если из 5 человек там были 2 русских, которые ушли первыми, это Максим и Александра, а остались, и якобы все это сделали с Марией, 16-летняя киевлянка, гражданин Беларуси и уроженец Донецка. Но украинцы в комментариях с легкостью отказываются от донецкого парня. То есть, интересно, получается, Донецк они считают украинской территорией, а людей, проживающих там, нет. Это как вообще? Сразу скажу, что не считаю, что все украинцы такие отмороженные, просто ролик украинской стороны направлен на разжигание межнациональной розни, поэтому и публика слетелась соответствующая. К тому же, насколько я поняла, в украинской прессе не освещался род деятельности Марии. Многие из комментаторов даже не в курсе, как Мария зарабатывала деньги. В ролике украинской стороны она говорит, что работала поваром и во Львове, и в Черногории. Конечно, повар из Львова может себе позволить проживание в 5-звездочном отеле в Дубае. Гулять так и гулять, как говорится. Смотрите до конца и узнаете, почему молчит украинская полиция и украинское консульство в Дубае. Был ли телефон у эскортницы, когда она покинула номер? Как она расплатилась за мороженое и зачем ей вообще нужно было мороженое при побеге от так называемых русских маньяков? И как произошло скальпирование и на что намотались волосы, что их пришлось обрезать? Ролик не обрезала, поэтому он начинается с приветствия. Не удивляйтесь, это перезалив. Смотрите и внимательно слушайте. Приветствую зрителей и подписчиков канала. Не успела отгреметь в медиапространстве первое интервью скандальной Марии Ковальчук, которое она дала вместе с матерью российской журналистки Ксении Собчак, как следом выходит интервью этой же парочки, но у украинского блогера с русскими корнями, уроженца города Иваново, бывшего в прошлом российским телевизионщиком, который работал на таких российских каналах, как НТВ, РЕН-ТВ, Пятом канале и радио «Маяк». Вы спросите, ну и зачем нам это? Мы все уже посмотрели и услышали на канале у Собчак. Однако новое интервью Марии и Анны не просто дополнение, а, возможно, самый разрушительный элемент для их версии событий. Он демонстрирует панику, отчаянные попытки залатать дыры в истории и, как следствие, порождает еще более абсурдные противоречия. Но об этом чуть позже. Сейчас ответы хейтерам, которые писали «Вы все врете», «Это все фантазии» и другие подобные комментарии. Лично для вас, у тех, у кого бананы в ушах, или, что хуже, именно тот биоматериал, который Мария любит принимать в рот, советую очистить уши от инородной массы и услышать дисклеймер, с которого и началось предыдущее видео. В видео высказывается субъективное оценочное мнение автора. Автор ролика не претендует на истину в последней инстанции и не имеет цели кого-то оскорбить или обидеть. Все материалы взяты из открытых источников. Далее, как и обещала в посте, раскрыть информацию о том, кто и сколько мне заплатил за предыдущий ролик. Начну с того, что у Собчак почти 4 миллиона подписчиков, у меня нет и 60 тысяч. Притом я никогда не освещала подобные новости и скандалы. К тому же не указано ни одного канала связи со мной, ни канала Telegram, ни адрес электронной почты. Если только так называемые мажоры связались со мной посредством космической связи.
И, конечно, самое абсурдное, что эти властители мира, которые якобы смогли подкупить полицию, прокуратуру и службу безопасности Дубая, обращаются на мой маленький канальчик с предложением снять заказное видео за деньги. Если бы они решили сделать заказуху, то уж выбрали бы каналы с большим количеством подписчиков и ориентирующиеся именно на подобные скандалы. Так что данную категорию хейтеров мне поздравить не с чем. В отличие от предыдущей категории у вас так любимая Мария субстанция даже не в ушах, а в голове. И еще раз перед разбором интервью обращаюсь к вам, зрители. Услышьте, что я говорю, я не знаю достоверно, что там произошло. Не знаю, причастны ли эти самые мажоры к увечьям Марии. Или она сама сиганула с высотки. Или ее переехала машина. Но в чем я точно уверена, что нельзя построить обвинение на этом клубке лжи, который закрутили эти две особы. А виновным человека может признать только суд. И про эти вечеринки, нашумевшие с шейхами. Да подобное существует в любом крупном городе, где есть богатые люди, в любой стране. Где бабки, там и эскортницы. И где шейхи, а где эта маня, не тянет она ни по одному из параметров. Шейхов мало, а таких мань в Эмиратах тысячи. Теперь к теме ролика, а именно к новому интервью. Видео украинского блогера начинается с криков матери нашей героини, объяснение, почему именно российской журналистке она дала первое интервью, а заканчивается видео напряженным диалогом Анны и ведущего. Смотрите. Ведущий. Что заставляет людей, которые пережили и, к сожалению, продолжают переживать ужас от россиян, снова не видеть в них врагов и снова идти к ним в гости? Эта мысль пришла мне в голову после того, как я увидела интервью с прокремлевской блондинкой Ксенией Собчак, на которой пробы негде ставить. И вот эта инфлюенсерша берет интервью у пани Анны и ее дочери Марии, которую, как мы знаем, покалечили россияне. Мы до этого записали крайне детальное и развернутое интервью, и оно должно было стать первым, но нам никто ничего не сказал. Анна. Я давала интервью именно потому, что здесь замешаны граждане РФ. Если бы они не были замешаны в этой истории, то, соответственно, я бы не давала интервью. Я понимаю вас, но срабатывает человеческий фактор, понимаете? Потому что эти люди, граждане этой страны, возможно, у них будет больше влияния на этих преступников. Они смогут их найти на территории своей страны, как-то повлиять. Понимаете, что произошло? Блогер говорит о том, что его интервью должно было быть первым, то есть ушлая мама Аня дает первое интервью Собчак и говорит: «Ксения, вы у меня первая». То же самое она говорит украинскому блогеру. И тут мне вспомнилась песня Ирины Аллегровой: «Все мы бабы, стервы, милый бог с тобой, каждый, кто не первый, тот у нас второй». Короче, украинский блогер поверил в невинность героинь и, видимо, отстегнул нехилую сумму за эксклюзив, а получил уже бывших в употреблении у Ксении Собчак героинь. Ну, как тут не восхититься пронырливостью святых Марии и Анны? Обратите внимание, как он с ними разговаривал, охая и ахая, какие они жертвы и бедняжечки, и как изменился его тон на обвинительный и агрессивный, когда узнал, что не ему первому дали интервью, а все сливки сняла Собчак. Получается, все сочувствия и сострадания были игрой, а на самом деле плевать он хотел на переломанные кости эскортницы. Собчак, в свою очередь, не остается в стороне и, конечно, комментирует случившийся адюльтер. Скриншот с телеграм-канала Ксении Собчак. Началось мое любимое. А почему ты русским интервью дала, а не украинцам? Ты предательница и изменница. Примерно с таким посылом записал целое часовое интервью с матерью модели Марии Ковальчук, которая чуть не погибла в Дубае. В целом ничего нового. Но меня безумно развеселило, что нападает на Анну Ковальчук никто иной, как Алексей Суханов, довольно известный в прошлом российский телевизионщик с работой на НТВ, РНТВ, Пятом канале и радио «Маяк» в Анамнезе. Ах, вот вы из Херсона бежали от войны, от русских, а теперь русское интервью дали. Измена, предательство. Еще и посмела Собчак говорит на родном языке, русском, а не украинском. Ужасная подлость. Короче говоря,
Очень интересно крутится колесико Гойда. Русский мужик из города Иваново на украинском языке предъявляет украинке из Херсона за интервью на русском языке. Причем Суханов там еще говорит, мол, вот вы идете к маньякам рассказывать про их маньяков, есть на видео. Упустим первую часть фразы, остановимся на второй. Мария рассказывает, что компания злодеев-то там интернациональная, там и русские, и белорусы, и украинцы есть. Так что, Алексей, не только про наших маньяков мне рассказали. А все знаете почему? Потому что Анна Ковальчук решила дать первое интервью мне, а не Суханову. Вот он и бесится. Но давайте честно, мы сделали работу классно. Об интервью и об истории Марии написали десятки мировых СМИ. Про Суханова, может, в Украине и знают, но вряд ли он бы добился такого эффекта. Анну и Марию я уважаю за смелость и не понимаю нападок на них за разговор с простой русской женщиной. Надеюсь, их перестанут травить. Они и так пережили такое, чего никому не пожелаешь. И забавно, конечно, читать, как Ксения Собчак называет себя простой русской женщиной. Теперь зафиксируем еще один момент. Прилагаю скриншот с канала Собчак, специально для тех, кто в комментариях кричат, что вру я про мороженое. После того, как мы получили комментарий Артема Попазова по поводу трагедии с Марией Ковальчук, мы вновь связались с ней и ее мамой и спросили, почему она не упомянула о 5-часовой разнице между выходом из Нормера в отеле и падением со стройки. Анна сообщила, что перенервничала и могла упустить какие-то куски информации. Однако у женщины в свете этих потерянных 5 часов остается другой вопрос. Где запись с камер? С их показаний они все в один голос подтверждают, мы сразу пошли ее искать. После того, как заметили, что она вышла из номера, потом мы спустились вниз, спросили у администрации, они сказали, что она вышла, и все пошли за ней искать, но не нашли, вернулись обратно. Время там не фиксируется, самое интересное. Но сколько они времени потеряли на поиски по этажу, но пусть там 30 минут. Пока они ее искали, она говорит, что зашла в магазин и купила мороженое. Съела, пока они не дошли до нее. Босиком, в халате, а потом спряталась на стройке. Потом ее все-таки увидели, куда она идет, и последовали за ней. Но просто тоже, зачем ей нужно было в этой ситуации мороженое? Тут вообще, просто какой-то мрак. Я надеялась на камеры, я надеялась на расследование, что мне расскажут, что произошло. 5 часов, где находился человек. Человек, который хочет покончить жизнь самоубийством, не будет 5 часов сидеть на стройке. Он пошел и покончил жизнь самоубийством. И это не травма от падения с 8-го этажа на бетон. Но она бы разбилась, она бы не выжила. Это точечные травмы. Таким образом, Анна говорит о том, что ни камеры внутри отеля, ни камеры снаружи не сняли компанию, с которой тем вечером была Мария. Хотя то, что молодые люди искали девушку по этажу, по словам мамы, есть в показаниях. Об этом мы также говорили после записи интервью. Этот новый комментарий Анны не просто дополнение, а, возможно, самый разрушительный элемент для их версии событий. Он демонстрирует панику, отчаянные попытки залатать дыры в истории и, как следствие, порождает еще более абсурдные противоречия. Это самый шокирующий и нелогичный элемент, который практически уничтожает всю версию о смертельной погоне. Поведение человека в состоянии смертельной опасности подчинено инстинкту самосохранения. Адреналин, паника, туннельное зрение – все ресурсы организма направлены на бегство и поиск укрытия. Покупка и поедание мороженого – это действие, требующее спокойствия, времени и чувства безопасности. Оно абсолютно несовместимо с состоянием жертвы, за которой гонятся садисты. Это вызывает жесточайший когнитивный диссонанс. Нормальная ли это реакция? Нет, это полная противоположность нормальной реакции на смертельную угрозу. Варианты оплаты мороженого обсудим позже, в сопоставлении нестыковок 2 интервью. Обратите внимание на тактику Анны. Ей задают прямой вопрос. Почему вы не упомянули о 5-часовой разнице? Она не отвечает на вопрос по существу. Вместо этого она использует слабую отговорку, перенервничала и могла упустить куски информации. 5 часов — это не кусок информации, это половина всей истории. Такое невозможно упустить. Немедленно переходит в контратаку, классическая демагогия. А у меня другой вопрос. Где запись с камер? Она уклоняется от объяснения своих противоречий, перекладывая бремя доказывания на других. Это типичное поведение человека, которому нечего сказать в свою защиту по конкретному пункту.
Анна сама пытается создать видимость преследования там, где его, возможно, не было. И как это согласуется с историей про мороженое? Они ее ищут, а она в это время спокойно покупает десерт. Это звучит абсурдно. Сама Анна, кажется, понимает всю нелепость добавляемой ею деталей. Ее фразы — это крик отчаяния и растерянности. Ну просто тоже зачем ей нужно было в этой ситуации мороженое? Она сама задает вопрос, на который у нее нет ответа, признавая нелогичность ситуации. Тут вообще, просто какой-то мрак. Это фактически признание в том, что она сама запуталась в версиях и не может сложить их в единую картину. История фабрикуется на ходу. Этот комментарий — лучшее доказательство того, что нет единой правдивой версии событий. История меняется и дополняется в реальном времени в ответ на критику. Новые детали не проясняют, а еще больше запутывают картину, создавая неразрешимые противоречия. Эпизод с мороженым — фатальная ошибка. В попытке объяснить пятичасовой разрыв Анна ввела деталь, которая разрушает всю психологическую и логическую основу их рассказа. Это делает версию о паническом бегстве от преследователей практически неправдоподобной. Теперь, наконец, переходим к сравнению двух интервью. Без художественных вывертов, как в прошлом ролике, только факты. Противоречие номер 1. Цель поездки в Дубай. Версия из интервью с Собчак. Поездка носила рабочий характер. Мария якобы приехала в Дубай для фотосессий по бартеру. Это подразумевает профессиональную деятельность, заранее оговоренные планы и определенный круг общения, связанный с модельной индустрией. Версия из второго интервью. Поездка носила исключительно личный туристический характер. Мария прилетела в Дубай к подруге на день рождения. Она не планировала оставаться, а лишь хотела по гарних місцях походити, поробити фотографії. Работа не упоминается вовсе. Анализ противоречия. Это не мелкая деталь, а полная смена мотивации. Рабочая поездка и туристическая поездка на день рождения – это два совершенно разных сценария. Это несоответствие ставит под сомнение сам фундамент истории. Если человек путается в основной причине, по которой он оказался в стране, где произошла трагедия, это вызывает закономерные вопросы о достоверности всех остальных показаний. Анализ противоречия. Судьба телефона. Версия из интервью с Ксенией Собчак. Маша была найдена и с документами, и с телефоном? Ответ Анны, матери. Нет, телефон был при ней, который до сих пор в полиции. Значение этой версии. Эта версия была ахиллесовой пятой всего их рассказа. Она породила главный вопрос критиков. Если телефон был при ней, почему за 5 часов предполагаемой смертельной опасности она никому не позвонила? Ни в полицию, ни маме, ни подругам. Это была логическая дыра, которую они не могли внятно объяснить. Версия из второго интервью. Українському телеканалу. Прямое утверждение Марії. Вони забрали телефон, речі, паспорт, вони все забрали. И вот с документами и телефоном какая была ситуация? То есть Маша на самом деле была найдена и с документами, и с телефоном, просто у нее это забрали в больнице, я правильно понимаю? Нет. Телефон был при ней, который до сих пор находится в полиции. Ни дня после того, что с ней случилось, она его в руках не держала. Доступа у нее нет абсолютно ни к чему. Вот то, что вы говорите, удалять там или еще что-то. Телефон в полиции. Здесь была вырезка из украинского интервью, где ведущий спрашивает про телефон и документы. Мария отвечает, что у нее забрали вещи и документы. И тут в разговор вклинивается Анна и говорит, что у Марии забрали все – и вещи, и документы, и телефон. Поэтому несколько дней она не могла дозвониться до дочери. Повторяю, в интервью у Собчак говорит, что телефон был при ней, и его потом забрала полиция. Украинскому блогеру уже говорит, что и телефон забрали. Чтобы шизанутые не обвинили меня во лжи, так как этот кусок я не могу вставить в видео, этот момент интервью, я выложила в разделе «Shorts». Можете зайти и посмотреть. Сверху ссылка. Значение этой версии. Эта версия полностью меняет картину. Она была создана, чтобы нейтрализовать тот самый главный аргумент критиков.
Если телефона не было, то и вопрос «почему не звонила» автоматически снимается. Это не провал в памяти, а стратегическая правка. Наличие или отсутствие телефона в момент смертельной опасности – это фундаментальный факт, который определяет все ваши дальнейшие действия. Изменение этого факта в последующем интервью выглядит не как уточнение, а как сознательная и стратегическая коррекция сценария после того, как первая версия была разгромлена критикой. Это заплатка на самом слабом месте их повествования. Эффект домино, подрыв доверия ко всему остальному. Если человек меняет показания по такому ключевому пункту, это ставит под сомнение абсолютно все, что он говорит. И тут мы вспоминаем про мороженое. А как она оплатила это самое мороженое, если даже телефона у нее не было? Ну как? Натурой? Самый очевидный вариант в 21 веке. Apple Pay, Google Pay приложил и пошел. И тут мы врезаемся в стену самого главного противоречия. Ведь именно во втором интервью, чтобы залатать дыру в сюжете про «почему не звонила», они заявили, что телефон тоже отобрали. Они так старались избавиться от неудобного телефона в своей истории, что забыли, что без него невозможно купить даже чертов рожок. Теперь про удары по голове и тот самый скальп, про который много вопросов. Слушаем две версии. А у вас было, ну вот вы говорите, что предположительно вас оглушили по голове, то есть вот что-то, подтверждающее вашу версию, зафиксировано в больнице? У вас есть какие-то документы, подтверждающие какой-то глухой удар по голове? Нет, только рассечение головы, как снятие скальпа, вот такого плана рассечения. Вот, и фотографии из больницы. Как только я туда прибыла, то есть фотографировали эту всю кожу, череп. На 35-й и 36-й минуте второго интервью версия матери, основанная на следах крови и выводах о первом ударе. Мать. В материалах дела полиции есть следы и крови Марии на той самой стройке, где она спряталась. И полиция выдвигает версию, что Мария выбросилась с 8-го этажа. Если отталкиваться от травм, можно отследить ход событий. Если нашли следы крови, значит, был удар по голове. А уже потом у нее были разрывы под мышками, то есть ее силой тащили. Таким образом, мать Марии в этом интервью пытается устранить все противоречия и заполнить те пробелы, которые были на интервью Собчак. Как будто видео Собчак может куда-то исчезнуть, с чего эта Мария потеряла память, если врачи не зафиксировали на голове каких-либо гематом или перелома черепа, кроме повреждения мягких тканей головы, то есть скальпа. Значит, врет о потере сознания или находилась под веществами. А во втором интервью мать пытается устранить эти противоречия и с ударом, и с телефоном. То ли сама непроходимая дура, то ли людей, законченных идиотов, держит. Это классический пример того, как фабрикуется история. Берутся реальные, задокументированные травмы, например, рана на голове и переломы от падения, но их происхождение объясняется выдуманными, постоянно меняющимися и все более ужасающими обстоятельствами. Это позволяет одновременно и апеллировать к реальным медицинским фактам, травмы есть, и создавать нужную картину преступления. Теперь хочу принести вам один из комментариев, который лично для меня объясняет возможные обстоятельства получения травм. Комментарий длинный, поэтому озвучу лишь часть, но он подтверждает, что человек имеет специфические знания в области медицины. В конце автор делает вывод, каким образом травмы могли быть получены. Полный текст выложен в посте. Слушайте. Отслоение кожи головы – вообще некорректный перевод. Это скальпированная рана. Механизм ее образования – попадание волос на что-то наматывающееся, под колеса машины или на валик. Первые травмы ног и позвоночника бывают только при прыжке с высоты, приблизительно с высоты 3-4 этажа, и при этом, когда человека выпрыгивает сам и приземляется на свои ноги. Так выпрыгивают люди под кайфом. Ломаются голеностопы и сдавливается позвоночник от сильного удара при приземлении на ноги. Человек не под кайфом или алко так не приземлится с высоты на ноги. Конечно, это не 8-й этаж, как они там говорили. Обычный человек упадет на спину или на живот, или на руки. А наркоманы и алкоголики приземляются на ноги с такими вот травмами ноги и позвоночника. Это несложные травмы, они довольно быстро восстанавливаются. Как говорится, отделываются малой кровью. Можно сказать, вообще Бог пронес. У меня один раз передо мной так выпрыгнул один алкоголик с 4-го этажа, прямо на ноги. Сначала он выпрыгнул на козырек дома, а потом прыгнул еще с козырька на землю. Оба раза он приземлился на ноги, а потом упал уже на спину. То есть он лежал на козырьке,
потом встал и прыгнул на землю, это был второй этаж уже, и прямо передо мной на ноги, и потом пошатнулся и упал. Потом вскочил опять и стал мне рассказывать анекдот и ржать. Мы с его соседом вызывали ему скорую. У него были точно такие же переломы. Пока приехала скорая, прошло минут 10, и он все время стоял на поломанных ногах. Из одной голени сочилась кровь, и он говорил «фигня!» И еще прыгал вокруг меня. Может, он не только там принял алкон, но еще что-то. Но он был под сильным кайфом, и мы даже познакомились. И еще я выслушала кучу анекдотов и историй из его жизни. А та же его версию, почему он выпрыгнул. Там же прибежали его родители, которые были дома и видели, как он выпрыгнул. И они были в диком шоке. Потом приехала милиция, и мы выслушивали их версию. А также в скорой я видела все манипуляции, как ему тоже подняли штанину, и там был оскольчатый перелом одной голени. Ее обрабатывали и бинтовали. А вторая тоже была с повреждением сустава, там, где был закрытый перелом. Ну и еще там были ребра у него повреждены, видимо, когда он упал на козырек сначала на ноги, а потом резко на бок и повредил ребро. Думаю, компрессия позвоночника там тоже будет. Но на самом деле это не сильно серьезные травмы. Насчет скальпированной раны, видимо, когда она выползла на дорогу, где ее и подобрали, там проезжали машины, и проехалась какая-то по ее волосам, пока он там лежал. Собственно, тут даже нет других вариантов. Никакого избиения не было, никакого выбрасывания ее не было. Она сама прыгнула, и не с сильно большой высоты, относительно небольшой. На дороге машина потянула волосы. Вот и все, ничего страшного. Вообще, можно сказать, легко отделалась. СПЭС за перевод анамнеза — это сразу расставлять цветочки над «ди». Она сама прыгнула, ее не били, над ней не издевались. Думаю, она была под сильной белкой и сиганула с такой высоты, как максимум 4, а скорее всего 2 этаж, не более того. Как тут чувак у меня перед носом. В таком же измененном состоянии сознания. Там не могли определить, где она была 5 часов. Ну, она лежала сначала, она, видимо, попрыгала, как тот чувак, потом прошел болевой шок и стало больно. Она упала и пролежала где-то на земле, а потом очнулась и поползла куда-то. На это ушло 5 часов. Доползла до дороги, и там волосы намотала на чьи-то колеса. Хорошо, что не к Вову. Камеры в отеле показали, что она выбежала в халате отеля одна, и никто за ней не гнался. Ну, кроме Белки, конечно. Да и по девочке в деревне видно, что она на дозе давно сидит, ее бы в рехаб сейчас закрыть. Теперь последний аргумент в данном ролике. А именно, про место, где ее нашел водитель, и про видео с камер. Анна. И он мне рассказывал, что Мария совершила самоубийство, провели экспертизу, и есть только следы ее ног, больше никаких других нет. И вот в чем они меня еще уверяли, что у них есть видео ее самоубийства, и сказали, что мне это видео не покажет, а покажет помощникам консула. Им показали, на что я и согласилась. И они им показали это видео, где Мария выходит из номера, спускается в отель и выходит из отеля. Поэтому отсюда я и знаю, что у нее были длинные волосы. Все, больше никакого видео. Так, а как же это доказывает версию самоубийства? Ну, они мне это все объясняли так, что у нас есть видео прыжка, но вам, как маме, мы не можем показать. Мы покажем помощникам консула. Скажите мне, ну вот просто прыжка откуда, если это дорога и там нет никаких строений? Прыжка с облака или, ну как, прыжок со строения, но на той стороне дороги? Вот смотрите, я не понимаю, вот строение так, вот дорога так, и находят Марию вот здесь, правильно? Да. Здесь же двустороннее движение. Скажите, пожалуйста, у них в Дубае узенькие дорожки, как у нас в Конча-Заспе, или что? Там же широкие дороги. Как она могла так перелететь? Она у вас прыгунья какая-то, Спайдермен, ну как? У меня тоже возникали эти вопросы, на которые мне не отвечали. Они уверяли, что это самоубийство, они мне предлагали бронирование отеля, какого я хочу. Думаю, тут и без перевода было понятно. Вот как раз местом, где ее нашли, подтверждается версия, что ее сбила машина, а волосы намотались на что-то, вследствие чего и произошло скальпирование. Вот скажите мне, зачем ее типа в крови затаскивать в чистую дорогую мажорскую машинку, чтобы не увезти в пустыню и спрятать труп, а перевести на противоположную сторону дороги и оставить там как самое огромное доказательство их преступления? Зачем? В интервью Собчак эскортница говорит: «Они хотели со мной расправиться, чтобы я никому не рассказала, что они говорили, что ты принадлежишь нам». Ну и что, если даже они такое говорили? С каких пор за подобные слова в тюрьму сажают? И тут они выбегают из отеля на глазах у всех за своей жертвой. Видимо, с битами в руках, так и голыми руками не причинить тут столько переломов. Да еще и с ножами в карманах, чтобы снять скальп с нее, а впоследствии перевести на противоположную сторону и бросить на всеобщее обозрение живое доказательство своего преступления. Зачем? Для чего им это вообще? Какой мотив у этих мажоров? Теперь про видео.
Расследование этого дела курировало консульство Украины, что и подтвердила сама мать Марии, и консулам были показаны эти видео. К тому же Национальная полиция Украины возбудила уголовное производство. Об этом сообщили украинские СМИ. Следователи в Львовской области инициировали отдельное уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 1 статьи 149 Уголовного кодекса Украины. Это статья за торговлю людьми, а также за вербовку, перемещение или укрытие жертвы с целью эксплуатации. И я так понимаю, что это самое дело было прекращено, ведь полиция Украины точно делала запрос и получила от полиции Дубая эти видеозаписи. И что же эта жаждущая справедливости мать Анна не обращается в полицию своей страны за результатами расследования? А потому что очень удобно говорить о коррумпированности правоохранителей Дубая, учитывая, что ты больше никогда туда не поедешь, так как въезд закрыт и, скорее всего, навсегда. И уж совсем бредово прозвучала причина интервью именно у Собчак, так как именно граждане России, а это Максим Коршененников, который ушел первым, и Александра Мерцалова, которая ушла в платье Марии, и которая, очевидно, больше всех бесит Марию и ее мать. А почему? Вот и ответьте на этот вопрос в комментариях. Я для себя ответила. Банальная зависть к более красивой, к более успешной, к более богатой, а главное, к счастливой, здоровой. Окончательный вывод – история конструктор. Давайте на чистоту. История Марии Ковальчук – это не воспоминание, это конструктор. Это набор изначальных, возможно, трагических обстоятельств, которые в реальном времени на наших глазах пересобирались, редактировались и достраивались, чтобы соответствовать двум целям – вызвать максимальный общественный резонанс и залатать дыры, через которые утекала правда. Я взяла только основные и ключевые значимые моменты. Вообще материала есть еще на пару роликов. На этом все. Ставьте лайки, дизлайки и подписывайтесь на канал. То есть можно сказать, что она чудом вообще выжила? Или это там второй? Там, Она не выпрыгивала, ее никто не выбрасывал.